Доброго дня, дорогі друзі, в ефірі смачні новини, основа життя, якісні харчові продукти. З вами Надія Могилянська та Олег Романовський. Сьогодні ми розповімо вам про крупи та все, що з ними пов'язано. А розпочнемо наш випуск, як завжди, з гарної новини. Чернігівщина зібрала величезний врожай гречихи згідно з повідомленнями. Урожай Гречихи 2011 року приблизно в 2,5 рази більше ніж був у 2010-му. Таким чином, на даний момент, врожайність цієї крупи становить близько 12 центнерів на 1 гектар. Вітаємо соняшну Чернігівщину! Вчені вкотрий раз довели користь крупи. Крупи, що використовуються в нашому харчуванні, постачають організму вуглеводи, рослинні, білки, жири, мінеральні речовини, серед яких фосфор, залізо, калій, магній, кальцій, такі вітаміни, як В1, в 2 та інші. З точки зору дієтології, крупи можна назвати універсальними продуктами і використовувати при будь-якому захворюванні. З однієї тієї ж крупи можна приготувати різні блюда при різноманітних недугах. Ну вот каши быстрого приготовления, тут в принципе, не каша. Речь идет о некоторых продуктах из наших зерновых культур, в частности, это хлопья, которые производятся из различных культур: пшеницы, ячменя и особенно из овса. Вот эти раз продукты, они относятся к продуктам быстрого приготовления, то что время варки где-то 5, 10 или 15 минут. А есть хлопья, которые вообще не варятся, а заливаются просто водой, горячей, кипятком, и до 5 минут настаиваются. Сегодня конечно, пытаются и производят такие продукты или хлопья из других культур, пшеницы, ржи, з ячменя, даже из зречихи делают. Но по своей питательной ценности, по своему составу, именно продукты из овса, они отличаются в положительную сторону. Каши из овса, они имеют вот диетические свойства, потому что даже по химическому составу, если брать, это, основной компонент в кашах это крахмал и белок, соотношение примерно 4 к 1. Это такое, почему и крупы, и продукты из лаковых, они пользуются спросом и не приедаются именно за это соотношение. У оса как раз количество крахмала меньше по сравнению с другими крупами, количество жира больше и наличие вот этих слизистых веществ, то есть они практически никому не вредны. В то время как другие каши, например, они тоже полезные, пшено из проса, тут тоже есть некоторые ограничения на употребление этих продуктов. Овес займає друге місце після гречаної крупи за вмістом білків. Він містить безліч вітамінів: – В1, 2 в 3 К, Є, каротин. Овес багатий мікро- і макроелементами. У нього велика кількість стірки, необхідної для обміну речовин, кремнію, що перешкоджає випаданню волосся і зламу ніктів. А я більше полюбляю гречиху на відміну від вівсянки або манки. В ній міститься в 5-6 разів більше мікроелементів, особливо заліза, калію, фосфору, вітамінів групи Б і клітковини, яка допомагає виводити токсини з організму. А ще тобі це буде цікаво. Цю крупу можна їсти і не боятися за фігуру. Ці та інші цікаві факти знають на факультеті технології зерна, хлібопродуктів, кондитерських виробів. комбикормив и биопалова Наш факультет, самая главная гордость нашего факультета это наши традиции. Нашим традициям сегодня уже столько же, сколько и всей нашей академии, это 109 лет. Наша академия, как и наш факультет начинался со школы мукомолов и постепенно трансформировался. Сегодня это факультет технологии зерна, хлебопродуктов, кондитерских изделий, комбикормов и биотопливо. практически все, что входит в название, это является базовыми направлениями нашего факультета. У нас две специальности сегодня. Это специальность технология хранения и переработки зерна и специальность технология хлеба, кондитерских, макаронных изделий и пищи концентратов. Мы не только, скажем так, славны нашими традициями, но и скажем смотрим далеко в будущее не останавливаемся на достигнутом открыли открываем новые специализации направления подготовки сегодня на факультете их уже более 15 сегодня наш факультет это порядка тысячи студентов у нас более 60 процентов студентов обучаются на дневной форме обучения и большая их часть обучается на бюджетной форме обучения. У нас очень большой бюджет. Сегодня это порядка 100 бюджетных мест. Это мало какой факультет может похвастаться таким количеством больших, большим количеством бюджетных мест. Очень развита художественная самодеятельность, спорт. У нас есть и чемпионы мира, и чемпионы Европы. Студенты имеют возможность заниматься спортом. У нас достаточно много, скажем так, спортивных наград. Практично у всіх відах спорту у нас прекрасный спорткомплекс, в котором и в частності студенти нашого факультету можуть достигать спортивних висот, паралельно получая образование. А до Одеської національної академії харчових технологій завітала громадська організація Федерація обміну. Франція, Україна Цікаво навіщо? А ми знаємо для чого: для того, щоб надати можливість нашим найкращим студентам проходити стажування та отримувати додаткові знання на кращих підприємствах харчової та зернопереробної промисловості та вищих начальних закладах Франції. Сегодня мы встречаем очень важных гостей из Франции. Что это даст Одесской Национальной Академии пищевых технологий? Уровень образования. Высокий уровень образования. Наши студенты будут иметь возможность получать практические знания на ведущих предприятиях Франции, пищевой промышленности. Это и винодельческие предприятия, это предприятия по переработке молока, мяса, консервные предприятия, ведущие лаборатории по оценке качества продуктов. То есть практически все специальности Академии получат возможность стажироваться во Франции. Venu. Мы очень рады приехать в Одессу и в ваш университет. Очень рады, что вы нас так хорошо принимаете. Ваш университет мы еще не знали, но открываем его для себя с хорошей стороны. Представителем Федерации Изабель Лемур и ректором Одесской Национальной Академии пищевых технологий Богданом Егоровым было подписано соглашение о сотрудничестве в области организации поездок и стажировок во Францию для студентов и научных работников Академии. Пару месяцев назад мы познакомились с очень интересным молодым человеком по имени Мич. Почему я приехал из Италии именно? Ну я временно туда приехал. Ну, временно, можем так сказать, потому что я вообще собираюсь к себе обратно, потом приеду в какую-нибудь другую страну. У меня такая работа сейчас, я консультирую, я всегда на дороге путешествую и делаю, люблю делать вино, руки пачкать. Скажи честно, ты хочешь сказать, что у Украины все-таки есть перспектива, да, в виноделии? Конечно, есть. Здесь почва хорошая, прекрасная. Здесь всегда виноградники были, и сейчас существуют. В том плане есть все то, что надо для развития виноделия. Какой самый интересный проект был в твоей жизни? Вот опиши, где он находился и что ты делал? Ну, проект, самый интересный проект, я только начинаю виноделия как бы а, но ну, здесь является интересным проектом вот на другой стороне то самое, залива будем высаживать а, виноградник красного белого это является там будем 12 разных сортов высаживать это будет интересно посмотреть что от него получится так как почва хорошая всех все как бы по цифрам подходит как надо а, ну, по да, конечно это будет интересно мы очень рады, что теперь и у наших студентов есть возможность стать такими же востребованными по всему миру, как Одеська національна национальная академия харчевых технологий, мающая не один козырь у своєму рукаве, и наступный – это традиционный ярмарок вакансий. 1 декабря 2011 года в Одесской национальной академии пищевых технологий состоялась 14-я ярмарка вакансий, в которой участвовали представители более чем 65 передовых фирм, компаний, предприятий пищевой и зерноперерабатывающей промышленности из клуба работодателей Академии. Свои вакансии в Центр организации практической подготовки содействия трудоустройству она прислали 112 работодателей. Ярмарку посетили более тысячи студентов и выпускников Академии. Многие из них выбрали место практической подготовки и дальнейшего трудоустройства. Что вас привело на ярмарку вакансий? Дело в том, что я в этом году заканчиваю пятый курс, и мне очень интересны предложения со стороны молочной промышленности, что нам предложат и какая работа в будущем, возможно, меня будет ждать. Я являюсь студенткой пятого курса, магистр, у меня своя научная работа. Это меня очень интересует. Также меня интересует, какие именно предприятия предлагают работу, так как я сама с Одесской области, и хотелось бы, конечно, остаться здесь. Но если будут предложение куда-то уехать, я, конечно, от них не откажусь. Є ще одна цікава новина: найбільший гарбуз, занесений до книги рекордів Гіннеса, був вирощений в Канаді. Його вага дорівнювала аж 495 кілограмів. Нехай ті гарбузи, які ми їмо, і не рекордсмени, але в них суцільна користь. Гарбузовий вітамінний комплекс уповільнює старіння шкіри і підтримує молодість судин. А приготувати з гарбузом можна абсолютно все. від супу до морозива, от хлеба до халви. А зараз давайте приготуємо кашу. Тыквенная, или как мы ее привыкли называть, кабаковая каша, хоть и проста в приготовлении, но в разных регионах нашей страны есть свои рецепты и секреты по ее приготовлению. Один из секретов сейчас нам раскроет ассистент кафедры технологии ресторанного и оздоровительного питания Вита Викторовна. Добрый день. Я сегодня хочу вам рассказать, как готовят тыквенную кашу, или как в народе ее называют, кабаковая каша. Значит, для этого нам нужна тыква. Примерно должна быть в объеме тыква 20-25 сантиметров. Мы ее предварительно промываем, просушиваем, вычищаем серединку от семечек и от волокон. Далее мы должны взять оставшуюся тыкву. Мы вот нарезаем ее кубиками кубики правильной формы. Для этого мы нарезали тыкву. Нам нужна еще рисовая каша. Рисовую кашу мы вот предварительно сварили ее в водичке. После этого мы кидаем эту рисовую кашу в кипящее молоко. В молоко мы еще должны обязательно бросить сахар, смешанный с ванильным сахаром. В кипящее молоко мы помещаем нашу тыкву. Мы должны ее обязательно припустить. То есть тыква в течение двух минут у нас припускается. Теперь мы снимаем наше молоко. Берем нашу подготовленную рисовую крупу. Засыпаем в молоко вместе с тыквой. Все хорошенько Для украшения мы добавляем в нашу кабаковую кашу немножечко цукатов. Они такие разноцветные. Они... В конце мы должны добавить еще сливочное масло, что придаст очень пикантный вкус. Сейчас мы можем приготовить тыкву еще, придать ей очень эстетичный и красивый вид. Мы будем делать форму короны для этой тыквы. Для этого мы должны ее немножко надрезать. Надрезаем зубчиками, делаем как царскую корону просто. В нашу тыкву мы помещаем всю смесь и тыкву ставим на один час в духовой шкаф, для того, чтобы упарилась наша каша и тыква стала более мягкой. Итак, спустя час, что же у нас получилось? Вы знаете, за 20 минут до окончания запекания мы должны были снять крышечку из тыквы, которую мы накрывали нашу тыкву, чтобы образовалась румяная корочка. Прошло еще 20 минут, и теперь мы можем доставать нашу кашу. Каша наша готова. Получилась такая румяная корочка. Вся влага испарилась, и у нас получилась вязкая кабаковая каша. Еще мы должны ее украсить. Украшают обычно такими полезными фруктами, как курага и чернослив. Каша, в принципе, уже и готова. Приятного всем аппетита! Найголовніше за все погода вдома, а вона залежить від гарних відносин між членами родини. Щоб усі були задоволені та добрі, треба бути ситими. Що треба їсти, щоб мікроклімат сім'ї був чудовим, знає наш експерт. Є ряд російських продуктів, які содержать велике кількість білка. Ну, крім вже всім звітних річних сої продуктів, оскільки сімена сої собі до 40% білка, имеющего э, неплохой аминокислотный состав, в частности, содержит три раза больше незаменимой аминокислоты лизина, чем содержит белки злаков, которые, из которых мы, кстати, используем и, в, в виде хлеба, в виде различных каш, э, которые делаются из круп зерновых культур. Поэтому использования различных соепродуктов, продуктов, но поскольку соепродукты продукты какой-то такой получили не совсем хорошую репутацию у нашего населения, можно использовать для этой цели различные консервы фасоли, великолепные консервы фасоль в томатном соусе, затем можно использовать, так сказать, питание горох в виде различных блюд и супов поскольку горох тоже содержит довольно много белка э, с высоким уровнем содержания э, незаменимой высоты лизин. Вот эта особенность, связанная с питанием в период э, поста, она требует все-таки относиться бережно к своему здоровью, потому что чтобы можно было обеспечить выполнение всех функций, которые делает, которые выполняет человек, э, так сказать, без ущерба для э, его здоровья. Життя повинно бути смачним. До нових зустрічей! З вами були смачні новини. Крім того, кожної суботи о 14-й годині дивіться іміджовий проєкт Одеської національної академії харчових технологій. Обери професію зі смаком. Кохайте одне одного смачно та соковито!